Jailbreak 9. Сейчас в этой игре нужно выбраться из тюрьмы. Здесь будет много разных способов. Здесь давайте выберем проволок, что получится. Ясно. Давайте ключ выберем. Сейчас подождем. Отлично. Вода от чего мне нужна? Машина. Сейчас мы, наверное, будем на машине говорить. Проиграть. Я даже не знаю, что. Давайте-ка динамит. Сейчас мы взорвем. Что это получилось? Мы продолжаем верный путь. Сейчас давайте возьмем синий парашют. Не расстроился, наверное. Давайте обратно динамит. Сейчас мы взорвем. Не знаю, будет ли это изменение, если из красной парашютной лететь. Давайте мы тут попадем. Ну, остров двигается, это уже странно. Ну, выиграл. Давайте фрич. Это холодильник, наверное. Как логично. Заморозить одним холодильником весь самолет. Давайте бомбу. А, классно. Завели бомбу. Так сказать. Сейчас мы полетим. Не разбились. Так, сейчас давайте. Кай. Это, наверное, посылочка на Angry Bird. Сейчас памп выберем. Выберем свою голову. Сейчас она взорвется. Это голосование. Давайте кристаллик активируем. Что это? Сейчас вот что ли?
Давайте далее направо выберем. Ставить. Активируем. Сейчас мы налево пошли, а теперь направо пойдем. Класс. Я не знаю, как этот карт называется, но вроде бы R2D2. Ну вот, ничего не меняет, но все равно получается. Класс, класс. Далее давайте притворимся. Полицейский. Это класс. Лучшее совершение мира. Ну, давайте последний вариант. Ну да, пилим железо. Здесь только, наверное, один вариант победить этот динамитом. Сейчас мы пойдем. Берем красный. И уходим. Сейчас здесь будем. Попробуй. Ну ладно, здесь только один. Окей. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем